Ну вот есть первая версия, что любовь это вот что-то сиюминутное, вот, вот сейчас, вот оно. У меня много версий, я каждый день, каждый час, каждый, ну каждый час, допустим, давайте ограничимся часом, я думаю, что любовь это вот оно, а через час думаю, не, нихуя, вот оно. А потом вообще я забыла, что я полчаса назад говорила, и у меня новая какая-то версия, как будто бы я только об этом и думала всю жизнь. И, и так постоянно, постоянно это меняется. Ну, в общем, либо это вот то, что ты чувствуешь данную секунду, чему принадлежишь безраздельно. Вот оно, вот сейчас. Я, сейчас я люблю персики, сдохнуть как люблю, не могу. А сейчас я люблю Ваню, Ваня. Вот Ваня лучший мужчина. И никого больше никогда не полюблю, потому что вот сейчас, сейчас Ваня. А может быть, вот эти вот пары, вот как мам с папой, живут они вот всю жизнь. 30 лет живут вместе, 40 лет, бабушки такие с авоськами под ручку ходят с дедушками. А, а что это у них? Это сиюми... сиюминутное постоянно? Да нет, нихуя, это вот работа страшная. А все почему? Потому что у них эти линии, вот, о, как их бы назвать, вектора, они сходятся, они параллельно идут. И когда у одного человека модифицируется, то у второго модифицируется. И так это вот это вот вечное, постоянное, безраздельное и постоянно модифицирующееся. То есть, ну вот вторая версия. А я вот думаю, кого бы я могла полюбить, вообще, люблю ли я, любила ли я когда-то, смогу ли я когда-либо полюбить. И мне кажется, что я вообще каждого второго могу полюбить вот было у меня столько вот любви, и что я не любила, что ли? любила. И каждый раз сказала, что до гроба, и сколько еще любить, наверное, буду. Но вот сейчас люблю, и кажется, что последний раз, и хочется, чтобы это был последний раз. А завтра утром встану и подумаю, нихуя, хочу свободной любви, хочу всех вот, вот этого, вот этого, и всех правда любить буду искренне. А если брать, вот как-то подходить к идеальному варианту, то любовь это ответ. Ну вот это просто готовность отвечать. Вот человек, мужчина, прекрасный мужчина. У меня к нему влечение. У меня поджилочки трясутся. У меня вот сердце трепещет, коленки, вот у меня мякнут, голос э, трясется. А, а он вроде бы тоже не прочь. И вот оно вот что-то вот это вот зернышко какое-то прорастает. Но если он готов ответить на мои эти трясущиеся поджилочки, то и я продолжаю линию, а тут он продолжает свою, свою линию. И вот ну, это постоянное взаимодействие, связанное с ответом. А то бывает как, вроде вот классно все, вроде вот страсть у вас какая, а ты ты, ты, вся такая вот тянешься росточком, такая люблю, люблю, -лю". вроде не говоришь, говорит страшно, а то мало ли что заявит, а потому что ответа нет. Потому что ответ нет, когда вот пытаешься ну, вот этим вот своим любовью, этой своей нежностью, вот заботой пристаешь, приебываешь с одного бога, с другого бога, крутишься, а тебе вдруг чувак говорит такой, а да ты мне вообще не, не очень-то и нравишься. Да вообще не очень-то нравилось на самом деле. Да я вообще к тебе по какой-то. Нет, ну ты, конечно, симпатичная, да. Ну, красивая даже. Не, я бы даже, может, женился на тебя. Но что-то я вообще не готова. Ну и вот тебе вот этот ответ. Нихуя, никакого ответа. Просто закрылась дверка, отвалилась, засохла. Ну и не получается никакой любви. А если есть ответ, то вот оно, собственно, и происходит. Вроде все такие разные, такие все занятные, такие прекрасные. Так их каждого попробовать хочется. А потом, когда все вот к концу подходит, когда вдруг ответ не получаешь, так и все как-то одинаково заканчивается. Непонятно нет. Как только опять-таки, я не получаю ответа, и это происходит систематически. Потом ты либо в мебель превращаешься, либо, ну, так вообще чаще всего бывает. Ну, либо просто какие-то странные заебы, и лбами тройтесь, тройтесь, мозоли всякие образуются. Вот тогда и все, и идеальность на нет сходит. А потом вы еще и расстаетесь, и все время какой-то какой-то... Кто, это был со мной? Чего, чего это вообще было? Нет, на самом деле лукавлю сейчас, потому что потому что все все равно были прекрасны, и не жалею я ни о чем, ну, правда, вообще ни о чем не жалею, все были прекрасные просто, просто как-то не доросло что-то, просто, ну, никто не умеет любить, и я в том числе не умею, наверное, а не... не знаю, в общем, идеален за тот, кто со мной сейчас, потом идеальный будет кто-то на тот момент со мной будет. И вообще это, это очень важно э, осознавать, что твой мужчина идеальный. Мне кажется, что если, э, если приписывать ему идеальность, то он идеальным и не будет. А может, это я сейчас глуплю. Опять-таки через полчаса совсем иначе буду думать. Поеду к Валеру, а он выкинет хуйню какой-нибудь трюк такой. И подумал, будила. А я думала, что ты идеальный. А вообще не думала даже об этом никогда, что ты идеальна. Yes. Это я идеальная. Вот я идеальная. Это все само собой так, естественно, выходит. И совсем не оттуда, откуда ждешь. Свобода, расстаешься ты с человеком, переживаешь что-то, проживаешь, уже хорошо становится, депрессивный период какой-то проходит, и думаешь, вот сейчас, а сейчас-то можно побледовать. Или ну, просто наоборот, я вот свою энергию вот это вот все сублимирую в творчество. Сейчас вот возьму и буду песни писать десятком в день. Не получается, вдруг откуда-то что-то настигает, и, и, ты думаешь, нет, никаких серьезных отношений больше. Ну не сейчас, сейчас я не готова. А две недели и борщ уже варишь, носки стираешь. И у меня только так как-то получается. Я не знаю, хорошо это или плохо. Но сейчас кажется, что хорошо.